Легендарного российского клоуна Олега Попова похоронят в его знаменитом костюме. Такова была последняя воля артиста. Он скончался 2 ноября от остановки сердца во время гастролей в Ростове в возрасте 86 лет. Прощание с любимцем публики пройдет в ростовском цирке 7 ноября. Погребение состоится в Германии, где Олег Попов жил последние 25 лет с женой Габриэль Лернер и дочерью. Артиста в знаменитой клетчатой кепке называли «солнечным клоуном» за яркую рыжую шевелюру и номер, в котором он ловил на арене солнечный луч.